Taip, labai malonu jūs visus matyti. Ir aš prieš, kol pradėsiu rodyti skaidres, norėčiau tiesiog žodžiu pasakyti, kad mūsų šiandienos projektas TV kaip ir vainikuoja savo, ypač Lietuvoje, nes kitas renginys sklaidos bus tarptautinis anglų kalba, tai šiandieną mes lietuviškai pristatome kiek įmanoma platesnė visuomeniai, bet dar tikimės iš ŠMM dar, aišku, dėmesio, bet šiandieną pristatom pačią tokią, galėčiau pasakyti, greitinėlę iš tyrinėjimo grįsto mokymosi patirties integruojant programavimą. Ir dėl to pakvietėm kiek įmanoma daugiau dalyvių suinteresuotų. Ir tikimės jūsų šiandieną susidomėjimo. Ir mes akcentus šiandieną padėliosime, dar taip pat dalyvauja pas mus švietimo ir mokslo ministro patarėja Loreta Žadeikaitė ir tikrai, manau, mes dar akcentus šiandieną išgirsime. Tai tada startuojame ir pradedame mūsų seminarą ir norėčiau nuo labai malonios dalies pradėti. Aha. Taigi, pakartosiu, TV projektas, pavadinimą ir šiandieną temą akcentuojam nuotolinio mokymosi kontekste, kiek jisai gali prisidėti, kokius mes turim šiandieną rezultatus ir apie galimybės pakalbėsime. Ir pas maloniausias rezultatas šiai dienai yra mūsų Lietuvos komandos dalyvavimas STEM Discovery Week 2010 metais tarptautiniam konkurse Europos mastu, kuris atskleidė TV mokytojų tyrinėjimų grįstų mokymosi veiklų geriausią praktiką. Ir labai labai norėtume pasidžiaugti ir pasveikinti šiandienos mūsų seminaro dalyvius ir tuo pačiu minėto konkurso nugalėtojus. Tai Kauno jėzuitų gimnazijos Rigonda Skarulskienė fizikos mokytoja ir šiandieną labai džiaugiamės, kad turime Rigondą jau eteryje, nekantraujame išgirsti tuos įspūdžius ir gerąją praktiką. Ir turime antrą nugalėtą, Aleksejų, iš Vilniaus Aleksandro Puškino gimnazijos. Aleksejus yra biologijos mokytojas ir taip pat šiandieną dalinasi patirtimi. Ir turime geriausius iš geriausių, toks džiaugsmas ir toksai užtaisas pačioje pradžioje, kad ta geroji praktika pasiteisino ir buvom iš 5 nugalėtojų 2 mokytojai iš Lietuvos. Nu ir labai trumpai tiem, kurie dar nežino apie tai, kas yra TV projektas, Teaching ICT with Inquiry lietuvių kalbą išsiversti galime informacinio mąstymo ugdymas mokantis tyrinėjant. Ir kaip Erasmus Plus projektas, jo pagrindinė veikla yra intelektinių produktų kūrimas. Šitie intelektiniai produktai skirti pradinio ugdymo ir STEM dalykų mokytojams, ugdant, integruojant informacinės technologijas. Jau dabar kviečiame naudotis ir jūs galite prisijungti nemokamai, peržiūrėti medžiagą, tai mokymosi atviro internetinio kurso arba angliškai MOOC Teaching ICT with Inquiry, tai anglų kalba. Antras intelektinis produktas, kuris labai svarbus ir šiandieną bus taip kaip ir akcentuojamas ir atskleistas, tai yra mokymosi tyrinėjant aplinkos, kurios yra kūriamos mokytojų GRASP įrankio pagalba. Taip pat yra karjeros lapai ir šita pateiktis bus paskelbta, jūs galėsite nueiti į aktyvias nuorodas TV projekto svetainėje, peržiūrėti kiekvieną lapą, kaip susijusios profesijos ir kaip galima jas nagrinėti per pamokas, naudojant šitas tyrinėjimo grįsto mokymosi aplinkas. Tikėsimės, galės mokytojai panaudoti ir klausimynus įsivertinimui, kuriuos mes darėme projekte ir taip pat pabaigoje paskelbsime tokią publikaciją projektą, kuri papasakos apie tą geriausią praktiką, visų geriausios praktikos atvejų analizę, tyrinėjimų grįsto mokymosi aplinkos, kurios galbūt kitiems mokytojams bus to geruoju pavyzdžiu ir paskatins, įkvieps irgi kurti savo pamokose. Ir baigsiu aš taip netradiciškai TV projekto sprendžiamų iššūkių.
Tai yra tyrinėjimo proceso kūrimas virtualioj aplinkoj ir įgyvendinimas jo klasėje. Čia norėčiau užakcentuoti, kad ne tik apie turinį kalbam šiandieną, bet ir kalbam apie tą ugdymosi proceso transformaciją ir tai yra vienas tokių labai svarbių akcentų. Ir į tai fokusas yra projekto. O tikslas suteikti šitam iššūkiui mokytojams priemonių įrankių technologinių ir tuo pačiu įgūdžių, kad jie galėtų patys kurti tokias aplinkas tyrinėjimo grįsto mokymosi ir diegti savo klasėje pamokoje. Ir norėčiau pristatyti dabar mūsų viešnę Olgą Dzebenko iš Deusto universiteto, iš Bilbao, tai yra Ispanija. Jinai turi didelę patirtį ūkdymosi proceso kūrimo srityje, tai yra instructional design, tai yra mokymo proceso kūrimo, TV projektas, taip pat kiti Next Lab projektas, apie kuriuos jinai taip pat papasakos, jau didesnis akcentas eina į mokymosi proceso kūrimą ir apie tai norėtume prašyti ją papasakoti. Olga, пожалуйста, вы как эксперт дизайна учебного процесса. Очень. Спасибо большое за представление меня, спасибо за приглашение и огромное спасибо учителям, которые нашли время вот сейчас уже коммуницировать опять онлайн. Я понимаю, мы все устали от этого, но другого способа нет. Прежде чем я приступлю к, скажем, к основному презентации, вот инквайри, я хотела бы, так как мы договорились, что мы будем говорить по-русски, ввести вот терминологию, вот переводы. Я предполагаю, что это правильные переводы. К сожалению, русской терминологии, вот этой методики четко я не знаю. Я посмотрела в интернете, я думаю, что это правильно. Что такое инквайри? Это методика исследовательского обучения. Давайте вот мы будем говорить более подробно об инквайри, поэтому я не буду идти, я просто скажу, что это, что мы будем подразумевать по-русски здесь, да? Inquiry learning, inquiry-based learning – это исследовательское обучение или обучение с помощью исследования. Inquiry learning space – это вот среда, использующая методику исследовательского обучения. Это вот ILS, которые мы создавали в рамках этого проекта. Inquiry learning lessons – это урок, использующий методику исследовательского обучения. Я, кстати, это скопировала в чат, чтобы если вдруг я буду использовать слово inquiry, то вот вы будете знать, что это, что я подразумевала под этим. Scaffold аппликации, но вот в принципе, если вы можете себе представить строительные леса, каркас, да, то вот scaffold это вот специальное приложение, которое помогает нам структурировать урок. И this one I would like also explain in English for some people, because I will not explain it further. The scaffold we use it as a structure, as a supporting instruments, we will title is apps, what do they help us organize the ILS. So this is more or less clear. Мы также будем использовать remote experiment или лабораторию понятие. Это дистанционный эксперимент. Чем remote эксперимент отличается от онлайн эксперимента или же виртуальной лаборатории, как мы принято называть. Виртуальная лаборатория – это на самом деле симуляция, это математическая модель, которая построена, и сколько бы вы раз не делали эксперимент, у вас не будет никаких, ну скажем, таких естественных ошибок, которые делаются, когда вы делаете физический эксперимент реальный. Remote эксперимент – это реальная лаборатория. Она может находиться в любой части земного шара, в Каунасе, в Бильбао, в Индии, в Америке, в Южной Америке. Управляете вы этим экспериментом со своего компьютера. То есть, сидя в Вильнюсе, вы можете подсоединиться к этой лаборатории и получить, сделать эксперимент и получить результаты от вашего исследования. Сейчас существуют методики, которые позволяют одновременно до 1000 студентов подсоединиться к таким дистанционным лабораториям. I would like to say this is also in English for some people who understand English better than Russian. The remote experiments, it's actually a real experiment.
But the real laboratory, what appears settled in any part of the world, it could be in India, in China, in Vilnius, in other building, in USA, in Massachusetts University. But the difference is, and you can manipulate with experiment from your home or from your laboratory in Vilnius. So the over the internet, you can organize the experiment. This is a very nice tool for education right now. Теперь мы переходим на русский язык, и я вам буду дальше все говорить на русский. Значит, что я хотела бы сказать? Первое, я очень коротко расскажу о тебе проекте, вот какая связь между Inquiry и этим проектом. И дальше мы будем более подробно говорить о исследовании, вот исследовательском обучении как активном обучении, как его сделать более эффективным. И очень коротко также пройдусь по GoLab экосистеме как технологическом инструменте, который поддерживает исследовательское обучение в классе. Тиви, как Наталья уже сказала, это Teaching ICT with Inquiry. ICT и Inquiry — это две части. Основная идея, когда мы писали этот проект, было ясно, что для наших студентов мы думаем о том, какие наши будут STEM-студенты в будущем, что им нужно в этой карьере. И мы понимаем, что в настоящем и в будущем для того, чтобы быть успешными и легко находить работу, должно быть как бы компетенции двойные, то есть не только профессионально в науке, да, там биология, физика и так далее, но и также ИКТ или ICT, да, то есть вот это вот. И поэтому мы с этим в этом проекте как бы объединили или интегрально, скажем, совместили научные исследования или научное образование, или естественно научное образование с программированием и информатикой. Да? Часть, отвечающая за основное образование, естественно научное, это inquiry-based learning или же вот, исследовательское обучение. И к нему самое важное, очень таким, я бы сказала, интегрированным способом. То есть не просто сказать, вот первая задача, вот мы делаем научную работу, а вторая вот программирование, а соединить их, интегрировать друг друга два этих предмета. И в этом была задача этого проекта. Вы сейчас видите несколько, 6 сред или уроков, где, на самом деле их 10, разработанных ТВ-командой. И важная составляющая, вот как я и говорила, это естественно совершенно не искусственная интеграция заданий программирования в задания любого научно-естественного предмета. С помощью правильной постановки можно обучать программированию от простого синтакса до алгоритмов. Причем не обязательно только, когда я говорю STEM, я на самом деле имею в виду не только, естественно, научные предметы, но также и литературу, гуманитарные предметы, искусство, то есть вот, система настолько хороша, что все это можно правильно и хорошо интегрировать. Вы внизу видите линк, по которому вы можете найти все эти 10, я скажу, хорошо разработанных уроков, но также вам сегодня расскажут ваши учителя, как они используют эти предметы вместе, STEM-предметы и программирование. Далее я хотела бы рассказать немножко об Inquiry как активном обучении. Какие основные проблемы в STEM-обучении? В общем, и вы это знаете, вот, что студенты часто не достигают очень глубоких концептуальных знаний, и поэтому у них, так как они не понимают предмет, у них нет мотивации. И решение, которое педагоги нашли, вы тоже знаете, это внедрить активное обучение. И дополнительно, вот сейчас мы очень хорошо, у нас есть технологии,
которые способствуют вот такому вот, как бы я сказала, гладкому переходу между традиционным и активным обучением. Что такое активное обучение? Как я его это понимаю? Это вот любая обучающая активность, в которой учащиеся активно вовлекаются, взаимодействуют с процессом обучения. В отличие от традиционного пассивного восприятия информации, когда учитель приходит, и вот, вот такой вот, как я говорила раньше, вот, знаете, источник знаний, он рассказывает, все сидят, слушают, потом закрыли и пошли дальше. Вот современная педагогика предполагает активно вовлекать учащихся. Естественно, существуют разные модели активного обучения. Если я вас сейчас бы попросила написать их, то это был бы очень длинный список. Их можно разделить от простых до сложных. И если мы посмотрим, то inquiry, вот это вот исследовательское обучение, больше находится ближе к более сложному. Это означает, что от, и от студента, и от преподавателя требуется специальное усилие для того, чтобы хорошо и правильно овладеть этой методикой. Что это, какая разница от того, что было там в традиционном обучении? Ну вот традиционное обучение, мы обычно используем такой описательный метод. Это учитель объясняет, студенты делают упражнения. Сначала преподаватель рассказывает на лекции научные принципы, все теории, все методологии. Ну, а потом мы делаем лабораторные работы и проверяем, или это правильно, или неверно. Вот. И я так думаю, что большинство из нас училось именно используя вот это вот традиционное обучение. Что же такое это вот исследовательское инквари обучение? Вот это самое важное. Здесь мы говорим, что студент у нас исследователь. Он не знает ответа. И ему нужно на самом деле исследовать сначала. Сначала построить эксперимент, сделать исследование, разработать концепцию, вместе со своими там преподавателями понять, как это работает. То есть студент на самом деле конструирует знания. И совершенно тяжело разделить, где здесь лекция, а где лабораторная работа. То есть для преподавателя очень важно как бы построить свой урок таким образом, чтобы навигировать студента через вот эти новые знания. Студент должен сам найти ответ. То есть он знает, скажем, если мы возьмем учебник какой-нибудь, да, то есть он знает в начале, начальные условия, но он не знает, что будет написано в конце. И он должен найти сам эти ответы. Это самое важное. Что, какие основные черты? Основные черты это студенты формулируют сами гипотезы и научно ориентированные вопросы. Они сами на них получают ответ. Они собирают доказательства, делают эксперименты, создают, как бы придумывают сами эксперименты, выбирают параметры, какие они будут измерять. Они после того, как они получили результаты, они их объясняют эти результаты. Они должны на самом деле вот свои объяснения рассмотреть также в свете альтернативных возможностей, возможно, применения в других областях. Они их обсуждают со всеми, доказывают свои объяснения, пытаясь, если кто-то с ними не согласен, дебатировать и доказать, что они правильно нашли решение. То есть в реальности это на самом деле как делает любой ученый. То есть у него он строит гипотезу, проводит эксперимент, собирает, разрабатывает методику, делает заключение на основе своих вот результатов, которые он там собирал несколько лет, PhD мы так делаем, и в конце концов делает свою диссертацию. Если мы будем говорить об форме и для инквари существуют разные. Но вообще, как бы основные, как педагоги предлагают их разделять, или научные сотрудники, в
педагогии, они говорят, что вот есть четыре. Утвержденная или confirmation inquiry, структурированная, значит, управляемая и открытая. Да? Если мы будем говорить, что первое – это ученику дается все. Ему дается вопрос, дается методика, даются результаты, которые уже известны, и задача – объяснить эти результаты. Но вот это вот так, как мы учились в школе. Абсолютно это то, как мы делаем лабораторную, то есть у нас есть книжка, мы учились, потом мы делаем лабораторную работу, и мы говорим, да, вот этой лабораторной работой мы подтверждаем вот этот вот закон Ома или еще какой-то там закон, который мы изучили. Дальше идет вот структурированное и управляемое, это вот две такие вот, те, которые, как я бы сказала, сейчас популярны в университете, это когда, значит, студенту дается там, например, вопрос или на задание, дается методика, его задача разработать эксперимент и, значит, объяснить вот результаты, которые были получены. Это вот, вот эти вот две задачи, это то, что делается обычно в университете. И тогда вот на данном этапе, который сейчас делается, сейчас в педагогике, я не говорю о будущем, к чему мы стремимся. Мы стремимся абсолютно, ну вот как бы, чтобы вот эти вот четыре формы фактически были имплементированы в школе. Чтобы студенты были готовы уже к университету, могли сами ставить вопросы, разрабатывать методику, и уже в университете они могли там построить методику, собрать результаты, объяснить эти результаты и презентировать эти результаты в конце процесса. Да? То есть задача сейчас вот с вот этим исследовательским изучением, могу сказать, что как человек, у которого бэкграунд, в общем-то, технический, что ничего лучше вот практической работы и совмещения этого пока не найдено для того, чтобы обучать студентов физике, математике, там, химии, то есть практическое занятие, а вот и все, что нужно подготовить студентов. Поэтому есть несколько циклов, которые, вот на самом деле это такая работа студента и учителя. Поэтому легче всего это делать, когда существует как бы правильная организация этого вот исследовательского обучения. И циклов, вот, скажем, вот таких вот платформ, которые бы, или рамок, которые бы помогали бы учителю и студенту организовать вот этот вот учебный процесс, да, достаточно много. Я хотела бы вам как бы остановиться на двух довольно известных. Одна называется опять E, которая Engage, Explore, Explain, Elaboration, Evaluation. Это схема. И вторая, которая была разработана через GoLab проект, называется GoLab Inquiry Cycle, но она в основном используется не в Европе, где на первой стадии в ориентации мы как бы обращаемся к тем знаниям, которые есть у студента, как бы проводим ревизию знаний, да, то есть мы говорим. На основе вот этих знаний, которые есть, строим со студентами вот эти научные вопросы и гипотезы, или просим их это построить, это на стадии концептуализации. Дальше у нас стадия как бы исследования, когда студент делает эксперименты, строит эксперименты, получает данные, обрабатывает эти данные, смотрит, как это подходит к концептуализации или нет. После этого четвертая стадия – это conclusion, то есть стадия, когда студент обрабатывает результаты, делает заключение, он сравнивает то, что он предполагал в стадии концептуализации, совпало с его результатами или нет. Он должен объяснить, если оно совпало или не совпало, вот такая вот рефлексия. И на последней стадии, на стадии обсуждения, он делится с обществом, со своими товарищами в качестве там научной, он делится со своими коллегами, я бы сказала, полученными результатами. В чем же разница между этими двумя этими циклами? Разница одна, на какой стадии делается исследование. И она на самом деле связана с тем, что мы по-разному, культурологически по-разному устроим бизнесы.
Вот 5И, схема, предложенная американским ученым, она абсолютно полностью совпадает с тем, как проводится бизнес в англосаксонских странах. И у них аппликация стоит на первом месте. То есть без, после стадии engaging и orientation у них идет собирание материалов. Они собирают материалы, делают эксперименты, а уже потом они делают там заключения, объясняют все. Европейцы делают по-другому, и у них так идет и образование, и в бизнесе так идет, и образование так построено. То есть мы сначала строим концепции. А после этого мы находим подтверждение нашей концепции. И мы не будем останавливаться на англосаксонской схеме, а мы будем делать нашу вот европейскую. То есть GoLab полностью идет. То есть первая стадия — мы делаем ориентацию, строим концепцию, концептуализация, и дальше собираем результаты. Вот это наше. Вы все получили такой документ, по которому можно было заполнить. И вот если вы выполнили этот эксперимент, который вот эти вот задания, то в принципе вы уже свою, вы более или менее знаете, как устроена вот эта исследовательская активность и как ее можно организовать для студента. Вот первый вопрос. Это вот первый, когда вас спрашивали, какие материалы, что вы помните о плавании тел. Это ориентационность. Да? Вторая, там, где вы ставите research вопросы, это вот там, где вы ставите вопросы, гипотеза, это вторая концептуализация. Третья и четвертая, это вот отвечает за третью фазу в цикле исследования. Значит, результаты за описание результатов и как бы за выводы. И последнее — это дискуссия, то есть вы делитесь своими результатами со своими коллегами, друзьями, доказываете, что они правильные. Да? И, возможно, вы ставите также вопросы на следующее исследование. Помните, как обычно в научных статьях мы делаем conclusion и говорим, следующее исследование у нас будет посвящено тому-то и тому-то. И вот это как раз эта стадия. Как же нам сделать, чтобы вот эта вот довольно на первый момент кажущаяся тяжелая схема работала эффективно? Но прежде всего я бы сказала, что самое основное – это исследовательское инквари должно быть правильно организовано и создано. Что значит правильно? Значит, нам нужно, как нам нужно поддерживать нашего студента? Должен быть баланс между традиционным вот этим instruction, да, и исследовательским обучением. То есть, если мы дадим только исследование студенту, ему будет очень тяжело. У него должны быть базисные данные, на основе чего он эти исследования может строить. Поэтому отказываться от традиционного образования абсолютно не нужно. Должен быть очень выверенный баланс между, как и только традиционное образование, оно на данном этапе уже в современном обществе не работает. Да? Что нам нужно дать? Нам нужно, чтобы студент не потерялся, он изначально должен видеть вот эту вот схему этого вот исследовательского обучения. Студенты должны до того, как приступить к работе, понимать, в общем-то, основную стратегию, что они будут делать. Дальше нужен дать правильный уровень контроля студента над своим, над этим вот процессом образования, исследовательским процессом. То есть нужно дать баланс между тем, как вы его навигируете через эти знания, как вы его поддерживаете, как вы его как учитель контролируете, и в то же время дать студенту достаточно свободы, чтобы у него был интерес изучать и находить какие-то новые нетрадиционные или нетривиальные решения. И, естественно, им нужно предложить вот поддержку в виде вот скаффолда, который, я вам говорила, вот такой вот каркас,
который и составленный из приложений, который будет помогать студенту навигировать через исследовательский урок или урок, в котором исследование занимает центральную важную роль. И хитрость заключается в том, чтобы дать студенту достаточно знаний, с одной стороны, о предмете, чтобы он знал, как бы у него были хорошие основы, и в то же время дать ему структуру, это вот стратегию, контроль и вот эти приложения в качестве поддержки. Я по этому поводу, мне очень нравится пример, предложенный моим коллегой из Нидерландов, Тонда Юнгом. Он рассказывает так, что в Голландии, говорит, у нас ребенок еще не ходит, а мы его садим на велосипед. И вот у велосипеда 10 колес. И по мере того, как студент или как ребенок учится, мы ему как бы убираем эти колеса. И вот с нами то же самое. Да? То есть вот эти вот инструменты и приложения, мы им как бы их ориентируем, да, сначала мы даем студенту как бы помогающему сначала со всеми большое количество этих приложений, потом потихоньку приложения убираем и студенту позволяем выполнять задачи, помогая с этими, с теми, которые он не сможет справиться, и убирая вот, приложение там, где он абсолютно может выполнить задание сам. И с другой стороны, вот эти вот приложения, сама структура вот этого цикла и вот в GoLab тоже позволяет студенту самому распределять время. То есть, если какая-то активность требует у него больше времени, пожалуйста, он может потратить. Он сам строит свое образование, то есть бывает, что он где-то там на ориентации быстрее пройдет, а больше времени у него, например, выводы потребуют или еще что-то. Да? И если я сейчас возвращаюсь вот к нашей схеме, которую выделали эксперимент, да, и вот, естественно, если это наша исследовательская активность, то самую центральную роль здесь играет эксперимент. И очень важно для учителя найти правильную лабораторию, и правильную активность. Это не обязательно должна быть онлайн-лаборатория или виртуальная лаборатория, или ремонт. Это может быть традиционная лаборатория у вас в школе, или же он может сделать дома, или как-то каким-то другим образом собрать материалы. Но это как бы ядро вот всей активности. Лаборатория. Вот в GoLab, вот инструмент технологический, там существует более 600 лабораторий. Они для всех STEM предметов. И они разные, виртуальные, там вот точно такая же, но remote эксперимент, это вот эксперимент, который находится в Бильбао. И чем хороши вот, например, эти лаборатории, это в том, что, возможно, вам ее не нужно иметь в классе. Некоторые лаборатории такого плана, что вы их никогда у себя не сможете сделать. Некоторые, например, более защищенные, как я сказала, secure, да, то есть это химическая лаборатория, студенты могут совершенно спокойно делать, и учитель может быть спокоен о том, что ничего не взорвется. Вот эта вот лаборатория, это лаборатория, которая отвечает за Osmotic Power Lab, это, и реально электростанция, работающая на соленой и пресной воде, да, и вот такую лабораторию студенты могут просто использовать это методы, посмотреть, как если бы эта станция была бы построена у них в городе, или в Норвегии, или в Англии, или там в Испании, и посмотреть, как, выгодно ли строить эту лабораторию или нет. То есть, естественно, такую лабораторию вы у себя в школе не можете не построить, ну и даже тяжело ее создавать, только как программировать. Следующий пример, например, это Hypatia Atlas, да, то есть это визуализация андрон-андронных взаимодействий.
И, в общем, она построена в Терне. Естественно, только швейцарцы и студенты могут так легко к ней подсоединиться. Но вот создав вот такую виртуальную симуляцию, это позволяет студентам со всего мира понимать, как делается физические исследования в области высоких энергий, и, в общем-то, использовать те же самые инструменты, которые используют настоящие исследователи. Это вот лаборатория, измерять, имитировать воздействие объектов на, например, астероиды, на Землю, Луну и Марс и так далее, достаточно много там планет. Вот, и вот эта вот лаборатория, это вот то, что Наталья меня попросила показать, это дейтасет. То есть вот здесь есть данные о высоте Солнца, в положении Солнца в любой точке мира, в любое время, построить тень и так далее. То есть в реальности студенты уже получают себе базу данных, и на основе этой базы данных они уже строят выводы и свои предположения, методики и так далее. Да? Вот у нас есть разные лаборатории. После этого мы строим, даем студентам, как работать, и мы им помогаем через приложения, которых больше, сейчас, по-моему, 50 приложений в GoLab, в экосистеме. Основную массу из них составляет приложения, которые помогают студентам в научной работе. То есть это те приложения, которые помогают строить им гипотезы от ситуации, когда им нужно закончить или просто поменять слова, вам потом покажут эти инструменты, до того, как вопросы можно строить, то есть строить эксперимент, есть эксперимент дизайн тул специально, можно записывать свои наблюдения, можно рефлексировать, можно писать рапорт, и он уже абсолютно правильно составлен, нужно просто студентам использовать те материалы, которые были ими получены, результаты, и как они строили эксперименты, какие они гипотезы ставили, просто правильно организовать в этот reporting tool. Помимо этого, есть целый сет приложений, которые позволяют студенту понимать, как хорошо он учится, то есть как он быстро идет, или все ли он правильно понимает, долго ли он делает эту работу, сравнивать свои результаты с результатами одноклассников. Они же позволяют планировать с точки зрения временного, да, тайм-менеджмент, то есть планировать свое время, сколько они потратят на этот эксперимент. Это и школьники могут. Но, с другой стороны, и преподаватель может смотреть, как хорош каждый их отдельный студент, какому студенту нужно помочь, какому студенту нужно, наоборот, в следующий раз дать более серьезное задание, потому что он очень быстро все это сделал. Есть специальные приложения, и, кстати, есть тоже лаборатория для работы вместе в группах. Есть лаборатории, приложения, которые позволяют делать как самооценку, self-assessment, и также оценку своих товарищей, это P-assessment инструмент, assessment approach такой довольно сильный. Вот, и благодаря коронавирусу были также включены вот последний месяц Zoom и другие видеоинструменты, которые позволяют устраивать уже видеоконференции и обсуждать уже не только через чат, но и используя видеостриминги. Также здесь у нас инкорпорированы несколько Scratch и Python, это благодаря TV-проекту, для того, чтобы информатика была тоже составной частью инкварии уроков. И все это помогает организовать нам наш исследовательский процесс. Благодаря вот этим вот
значит, знаниям, контенту, который существует, да, содержанию. Благодаря вот аппликациям и лабораторным можно создать вот эти вот inquiry learning spaces, как я вам говорила, это вот среда, которая использует методику исследовательского обучения для студентов. В ней все эти ALS, которые существуют на GoLabs платформе, они созданы учителями. То есть это учителя со всего, со всей Европы, со всего мира. Значит, здесь есть английский, на французском языке, на немецком, на испанском, на португальском. То есть помимо того, что вы можете как бы инкорпорироваться вместе,